Безопасный и полезный камин для любого дома или квартиры. Не обжигает, а наоборот увлажняет и способствует хорошему микроклимату в помещении. Очень красиво, реалистично смотрится, регулируется мощность пламени и в принципе создается настоящий эффект горения, как будто бы горит настоящий огонь. Поистине дизайнерское решение. Вот можно положить чуть дрова, будет вообще просто как будто все по-настоящему. Хотя это просто увлажнитель с подсветкой, которую можно даже здесь поменять. Также здесь есть функция потрескивания дров. Ну и вот подсветка выглядит следующим образом. На видео она, конечно, мерцает из-за того, что это светодиоды, но в реальной жизни все гораздо приятней и ровнее. То есть нету таких мерцающих цветов. Ну, на самом деле, дрова должны быть... камин должен гореть только лишь одним рыжим цветом. Но все остальные цвета — это так побаловаться, удивить своих друзей и знакомых. В общем, штука прикольная. С автозаливом воды. 5 литров воды в него входит. Достаточно хорошо увлажняет помещение. Хватает примерно часов на 8 встроенной емкости. Просто подносите к ней емкость, нажимаете на кнопочку, и она по трубочке всасывает в себя, то есть сама система всасывает в себя воду, и дальше ваш камин готов к работе. Опять же, повторюсь, 8 часов работы для такой системы — это немало. Бывают разные размеры, этот на 2 метра.